Майошина ванна. Сейчас будет очередное стихотворение о человеческом мироздании, пропитанное сентиментализмом. Мережковский Дмитрий Сергеевич. С улыбкою бесстрастия ты жизнь благослови. Не нужно нам для счастья ни славы, ни любви. Но почки благовонные нужны, и небеса, и дымкой опушенные прозрачные леса. И пусть все будет молодо, и зыбь волны порой, как трепетное золото сверкает чешуей, как в детстве все невиданным покажется тогда. И снова неожиданно и небо, и вода, над первыми цветочками жужжанье первых пчел, и с клейкими листочками березы тонкий ствол. С младенчества любезное нам дорого, пойми, одно лишь бесполезное, забытое людьми. Вся мудрость в том, чтоб радостно во славу Богу петь, равно да будет сладостно и жить, и умереть. Дякую.